من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, дорогие мои братья и сестры. Великая хвала всемогущему, всезнающему Аллаху, так как мы являемся рабы Его в этом мире, мы только Ему поклоняемся и у Него просим помощь, спасения нашей души в этом мире и вечном жизни. Да поможет нам Аллах во всех благих делах. Дай Аллах, чтобы у нас был этот мир, испытание Аллаха, а в ахират, чтобы был у нас Аллаха. Амин. Великая хвала только принадлежит Аллаху. Азербайджанские спецслужбы мне задают такой вопрос дурацкую. Кто твой хозяин? Эти твари, животные, не знают, что у нас есть один Господь миров и хозяин от востока до запада, от востока до запада, от севера до юга. Он один Творец небес и земли, который создал из ничего все, что Он хотел в этом мире, что мы видим, и небесах, и тех мирах, которые мы не видим. Поэтому эти тупые существа, которые служат в правительстве Азербайджана, до сих пор не знают и такие тупые вопросы задает имаму лезгинского народа, Лезгистана. Неужели они до сих пор не знают, что такое шахадат ла илляха илляллах Мухаммадан Расулуллах? А кто твой хозяин, говорит? Вот это... У них глаза есть, не видят мир. Язык есть у них, язык только лает по другое направление, которые не могут восхвалять своего Господа. Слух есть, они никогда не слышат, кто хвалит своего Творца небес и земли. И мне такие тупые вопросы только от этих спецслужб Азербайджана могут задать. Они только могут, потому что они... Когда-то я находился в тюрьме в Азербайджане. Один начальник тюрьмы мне задает вопрос. Вот видишь, ты здесь в тюрьме гниешь, а я иду все время, кайфую, отдыхаю с женщинами, со всеми. Моя жизнь так идет, говорю. Если ты правильно мне скажешь, говорю, я тебе с этого дня больше никогда не буду бить, короче. Этот задает вопрос, вот ты здесь гниешь у нас в ШИЗО, в этих, а я отдыхаю, кайфую и чужими женщинами. Ты это как считаешь, правильно или нет? Я говорю, если кто-то другие будет с твоими дочерями, сестрами гулять, как ты примешь этого? Он сразу замолчал. А какой отец, сын, мать захочет, чтобы его дочкой гулял какой-то тварь, животный, говорю. Понимаешь, ты с какой стороны? Нет благословения Аллаха между вами, чтобы он или она, чтобы муж с женой были. Поэтому ты тупой, глаза есть не видишь. Бессмысленный человек, который занимает на этом земле место, как человек, но внутри у тебя живет черти, дьяволы. Поэтому ты кайфуешь. Удовольствие этого мира выбрал. А я выбрал удовольствие ахирата, говорю я ему, тупорылу. И он повернулся, он задумался, он с этого дня больше меня не трогал. Он понял, что я говорю правду. Потому что боль это каждому человеку делать, это великий грех перед Аллахом. У нас у всех есть матеря, дочеря, сестры, а азербайджанские злые языки всегда матюкают ниже пояса.
Вот чем они питаются, злыми деяниями, злыми поступками. Но это ничего. Сегодня Азербайджан говорит, они объявили тайную войну против лезгинского народного движения Садвал. Я, как имам Лезгистана, лидер Садвала, я поддерживаю народ Лезгистана против Азербайджана. Поэтому то, что они там объявили, какие-то ваххабиты появились на территории Азербайджана, но это не появились, это ваххабиты, они приглашали из Сирии воевать. Их гнилой выход, они их использовали, а потом им деньги не дали, то, что обещанные. Они все обиделись, многие, кто куда ушел, короче, кто в Украину пошел воевать против России. Там им было обещано хорошие деньги. И также они в Турции, во всех городах Азербайджане, везде они живут. Но игру, которую сегодня они хотели вести против лезгинского народа, она уже открыта. Под именем очистка типа 3000 человек ваххабистов. Откуда они знали, что 3000 человек ваххабисты появились на нашей территории? 3000 человек – это не те, которые… Они 5 человек там поставили, фотографировали, 8 человек и хотели очистку делать лезгинский народ, как это делал еще 90-е годы Гайдар Алиев против лезгинского народа. Поэтому они решили перехитрить под этим названием, хотели они делать шаг вперед против лезгин, музыкант, который радует человечество, поет песни. Какого-то Ихтибара забрали в Баку, короче, издеваться над ним, что он пел хорошую лезгинскую песню, который поднимает дух народа, короче. Это не понравилось азербайджанскому министерству национальной безопасности. И Ильхам Алиев дал команду наказать всех садвалистов. Вот так скажу, да, мы будем верить, что вы именно зашел на нашу территорию сделать очистку, убивать невинных людей, короче. Не за что вы убили там, который… Из дома вышел человек, у него 3 детей, жена. Человека расстреляли безоружного, бессовестные подлецы. Это ваши выходки, что вы решили против нашего народа. Это так не останется. Око за око будет, зуб за зуб будет. Вы будете наказаны полностью, и правительство ваше будет уничтожено. Оно не должен существовать за Кавказе, потому что вы объявили войну самому воинственному народу. Но по закону шариата мы не имеем права простить вам за убитых, за каждого человека, который вы забрали еще 90-е годы. Поэтому мой народ, великая хвала Аллаху, что вас создали в этом народе, и ваши души были посланы в этот народ, чтобы вы были воинственным духом. Если у вас будет 100 человек, в Коране есть аят, Аллах пошлет вам 1000 ангелов на поддержку. Если у вас будет 1000 человек на пути Аллаха, который будет сражаться врагами правительства Азербайджана, Аллах вам пошлет 3000, 4000 ангелов. Если у вас будет 10 000 войны, клянусь Аллахом, Аллах вам пошлет 100 000 армию ангелов. Не забывайте, среди вас нахожусь я, верный раб всемогущего Аллаха. Это мое время. Я знаю перед Аллахом, кто я есть, какой я раб его. Поэтому так не должен мы оставить бесчинство, которое, ущемляя права нашего народа, правительством Азербайджана уже 100 лет двигается, они уничтожая наши национальности.
прежде чем они это операции делают в кусарских районах, часто Ильхам Алиев бегал в Узбекистан создать. Поэтому он хотел Туран создать против нашего сила. Но Туран не будет на земле, пока я существую. На этом земле ислам не делится на Туран, на кого-то, короче. Ислам, религия, это религия Аллаха до судного дня, который охраняет. В этом религии все верующие, начиная от Таджикистана, Узбекистана, Казахстана, все верующие должны подчиняться слову «Ла илляха илляллах Мухаммадан Расулуллах». Ни один верующий не смогут пойти против того народа, который призывает к миру. Азербайджан к миру никогда не призывал. Азербайджан занимался грязными делами еще в Сирии. Еще занимался в Сирии против Башар Асада, отправлял всех под ислам, чтобы уничтожить, отбирать там жизнь многих людей. Он поддерживал интерес ЦРУ, поддерживал интерес Америки. Вот так же Азербайджан своих войск отправлял в Афганистан убивать афганский народ. Бедный, нищий народ. Правительство я сегодня открываю всем. Поэтому афганцы, братья верующие, нельзя пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи, лицом ил, саллаллаху алейхи вассалям, в свое время, там до судного дня никогда никому не покориться. Именно вы были из тех предсказаний, которые пророку сказал своим времена. Да, мы тоже, Кавказе, были против зла, не пускали дьяволов, джинов в сердца своего народа. Но все равно Азербайджан часто ради деньги, ради богатства этого мира покорно служил американцам, уничтожая наших братьев, создавая везде смуту, помогая грязным странам, Украину и другим странам на земле, лишь бы, чтобы где-то кусок заработать, но уничтожали мирный народ везде. Поэтому грехи сегодняшний день Азербайджанской республики поднялся до величия, находится в сердцах у всех верующих. Священная война – это и есть победа на пути Аллаха. От Аллаха победы к нам. После наших добрых деяний возвращается эта победа к Аллаху в судный день и вас встретит вашей. Поэтому я говорю, правительство Азербайджан взялся за народ лезгин, а Исламабаде во всех исламских медресах изучали историю лезгин веками, как отважный воинственный народ. Ко мне даже приходили дом шейхи из Исламабада. Они говорили, в наших медресах мы изучаем историю вашего народа, воинственного народа. Неужели мой народ будет сегодня под когтями этих грязных Азербайджанской республики? Они не должны. Они должны воинственным духом служить покорно только всемогущему Аллаху. Я его раб, я вас призываю защищать честь, совесть своего народа. Не должен так поступить с нашим лезгином, как они поступали еще в 90-е годы, издеваясь. Скольких они в тюрьмах убивали. Издеваясь. Я сам проходил все эти тюрьмы, издевательства. Каких только пытки им не делали. Вот что Азербайджанская республика делает на Кавказе. Никогда Кавказ не будет азери-турки. Никогда не будет, как они мечтают. Кавказ – это наш
мы сделаем азери-турки. Нам азери-турки Кавказа весом пылинки не нужен. Нам нужен верующий, благословенный народ во имя Аллаха милосердного. Достойный народ, который взяли пример от пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, который сделали внутренний первый джихад. Такой народ нам нужен на Кавказе, а который на весах обманывает, за каждый грамм обманывает людей, за каждой хитрости. Нам такие люди не нужны, бессовестных. Человечеству всегда вы обманываете. Где бы вы ни были, грязными деньгами вы питаетесь. В Афганистане участвовали ваши мерзкие дьяволы. В Дагестане вы сколько терактов делал? Больше 700 раз вы теракты делал внутри Дагестана. Постоянно вы отправляли в Дагестан люди Камата. Вы создавали, использовали наших верующих в Дагестане против России. Вы помогали в Чечню. Торпеду делал чеченский народ, уничтожал их против России. Сегодня вы помогаете еще в Украину против российского народа. Бессовестный. Когда вы спокойно будете жить среди наших народов. Поэтому вам не садится спокойно, бессовестная республика Азербайджан. Я не знаю народ Азербайджана, но я знаю, что из вас ни одного министра вас используют как раб-сила. В этом вас там держит курдские мафии, езиды, которые поклоняются солнцу. А вам говорит, мы мусульмане, обманываете вас. Я поддерживал Аяз Муталибова в свое время и его людей. Я поддерживал Сурет Гусейнова и его людей. Я поддерживал Рившан Джавадова. И все ОМОНы Азербайджана знают меня хорошо. Я и с ним даже сидел в тюрьмах, страдая. Поэтому я против народа Азербайджана ничего не имею. Вот политики, которые ваше правительство создали в Кусарах, убивая наших мирных людей, это не политика, это ад. Издеваясь над мирным народом, убивая, говорят, у нас в списке 3000 человек ваххабиты, а забирает музыкантов, обманывая вас. Вот бессовестные люди под прикрытием ваххабизма хотят очистку делать наш народ. Но это 90-е годы сделал Гайдар Алиев, Пиралские события, всех под нахалку отправили, что они взрывали метро. Сам взрывал с Мухаммад Али правительство Дагестана. Азер Асланов, который сидит по жизни в тюрьмах, в Габустанской тюрьме, я ему лично отправлял маляву, сказал, кто тебе заказал это? Он говорит, я могилой отвечу. Я говорю, я тебя заберу оттуда, и ты будешь у меня могилой ответить за сказанное слово. Он мне не сказал, кто это взорвал, но этот человек находился в охране Махачева по трубе, который получал нефть из Азербайджана по датчике. А эта нефть, это дележки были с Мухаммад Али. Всякие подачки, которые нефтяные поступали в Дагестане, оттуда долю получал Мухаммад Али, глава Дагестана. Вот Махачев чем занимался. Когда поехал в 93 году в Армению, он 25 человек лезгини забрали оттуда из плена. Все они служили в Минобороне Азербайджанской республики. И все они находились в охране Махачева. Я туда лично с Надир Хачалаем к нему поднимался.
на прием. И внизу охраны все лезгины были. Вот этот Асланов Азер находился у него охране. Это игра. Мы уже давно знали, что это вы сами создали, убили свой народ, а свалили на лезгин, на наш народ. И сделал вы очистку, чтобы убивали всех организаций садов, всех патриотов нашего народа. И также вы подставили наш народ, генерал Кахриманова, что объявили Ельцину, лезгины хочет отделяться от России, отдельное государство хочет создать. И вы подставили еще генерала Кахриманова Мухуддина. Вы позорище, лжецы, все качества мерзости и проклятие Аллаха будет над вами, потому что вы сами там издеваетесь, начали им свой родной язык, телевидение, радио, газеты. Все вы запретили всем народам. А вы хотите создать народ, который на весах будет обманывать. Вы хотите заразить Россию от ваших обманным путем. И вы хотите российский народ, чтобы похожий был на вас. Чтобы они тоже везде обманывали, хитрили, на каждом хияр, помидор, как вы думаете. Это бессовестный образ жизни вашей. Бессовестные. Уважаемые братья и сестры, клянусь Аллахом, я над Азербайджаном годов. Я знаю их грязные выходки, где бы они наступили, везде обманывают. Не обманешь, не проживешь, это их не пословица. Но правительство Азербайджана сегодня таким путем заслало, отправили войску в Кусарские районы, очистку делать. Они думают, лезгины будет спокойно проглотить его грязные выходки. Нет. Мы поддерживаем свой народ. И эта война надолго будет. Пока все лезгины из всего мира, все не соберутся на землю Лезгистана, все они должны прийти и воевать с врагами нашего народа. Раз вы объявили войну, очистку делать наш народ, этот раз эта очистка ваша не пройдет. Каждый лезгин, который проживает там же, обязан защищать честь, совесть своих отцов, матерей. Слезы не должен наших матерей. Они должен, каждый лезгин должен оружие в руках в Азербайджане устоять против этих мерзких врагов. Не надо бояться, за смертью рай у вас ждет. Не верьте этим врагам, правительству Азербайджана. Они уже настолько греха совершил по всему миру. Еще они хотят расширить свою мерзкую республику. Сегодня все, кого использовали против армян даже, как в нищете живет, не знает, как кормить своих матерей, жен, детей, инвалиды, страдает, никакой поддержки нету. Поэтому весь народ должен ненавидеть эту республику заразную. Да поможет нам Аллах Всемогущий. Великая хвала Аллаху, ради Него я выступил всем народам. Дорогие мои братья, поддержите меня, кто как сможешь. Я выставил свою карточку, номер, чтобы поддержали наш народ. Поэтому все меня слышите. Мои сторонники, у нас это все общий боль кавказская, бесчинствует только правительство Азербайджана. Но нам придется остановить их. Иран, если они поддержат
Азербайджан. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, турки будет наказано перед судный день. Поэтому я призываю не поддержать Азербайджан. Азербайджан должен остаться, они достойны войны. Мы им ответим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи баракатух, дорогие мои братья.